Чикаго. Це місто колись було ганстерською столицею Америки. Схоже, вірус неконтрольованості підхопили і українські дівчата, які у боротьбі за серце Ігоря Голубчика переступили усі кордони. Сьогодні саме Ігор Голубчик має вирішити, хто з дівчат поїде до України. З кожною у нашого героя склалися певні романтичні стосунки. Тож сьогоднішній вибір буде надзвичайно складним. Обурений сварками дівчат, Ігор на два дні взяв паузу, аби все обдумати і прийняти правильне рішення. Просто не понимаю всі эти разборки, которые происходят у меня на глазах. И, видимо, большинство происходит не у меня на глазах. Я не могу понять, это все делается для накала страстей и свою территорию пометить или, или что? Не знаю. Как это соревнование у них происходит или, или они действительно так сильно конфликтуют? Девчата переживают, что совсем скоро одна из них мае попрощаться с Игорем. Кожна оценивает свои силы. У нас осталось трое. Ну вернитесь сделать нечего это хорошая очень, но мне она нравится. Как э, человек, она на игры не подходит. Ну, мягко, очень мягко. <звы> я подхожу ему. Только я. В самом деле, с Аленой, в принципе, борьба больше меня не волнует. После свидания я успокоилась. Почувствовала себя королевой. не нужна хабалка, которая <laughs> размера как три меня. И зачем ему такая нужна? Он такую Америка может найти. С Вероникой в финале это было бы круто. Девчонка на 10 лет моложе. А то было бы вау. Это бы самооценка моя, конечно, возросла. А с Аленкой? Нет, Аленка мне не конкурентка. Після тижнів ненависті і сварок дівчата вперше зібралися за одним столом. І все це заради Ігоря, аби вирішити, як повернути його прихильність. І для свого любимого чоловіка я сьогодні приготовлю щось нібудь вкусне, і таким образом я заглажу свою війну. Макаронне блюдо – борщ. выразить всю там лю любовь, э вот тепло там и все такое. Тем более мы из Украины, конечно же, борщом. Раз у нас уже будет больше, можно какое бы, что-нибудь такое. Мясное уже да. с мужчиной люблю. Белок. Мясное и, наверное, гречку. И очки, как хотите, мы... я готовлю. Борщ. Ну, ладно. Я попробую поп приготовить котлеты. По киевски, которые, да? Которые, по-моему. Ну все. Вперед, девочки. Мы решили пойти в американский супермаркет, выбрать какую-то вкусную-вкусную еду, его сварганить. Девочки, посмотрите, какая красота! Ой, такая клубника. Девочки, вы видите вообще это обилие. А, трупов, на настоящей клубникой. А запах девочки, матерь, да. где у нас в Одессе, в Киеве, вообще в Украине, не, ну, я вообще. такого не видела. Боже мой, посмотрите. Привет, Заметь, иди. все в пакетах. Да. Не так, та, как у нас трогают, гора, да. понимаешь, руки трогают, грязными руками. А здесь все в пакетах. Все а. чисто. Да, потрясающе, просто. Девочки, честно вам вот, сказать, я, я вам хотела, выбор большой, вот. но не внушает мне почему-то какого-то доверия. Я хочу приготовить борщ, посмотрим. а мне кажется, здесь все какое-то искусственное. Помидоры хорошие, я думаю, их надо брать, да? Смотри, Вероника, они вообще не хорошие, помятые. Нет, мне, на борщ, я, мне да. на борщ такие помидоры не нужны, берите себе, они вялые. А какая цена? Так, доллар 69. Вообще, у меня вопрос. Вообще ничего, это да. настолько да. дешево, да. так. Причем с вот этими воплями. О боже, это что? Это пам-памела, пам пам как, как будто у нас нет в Киеве, да, или в Украине вообще памелы, клубники, винограда и все такое, да, обычно лежит. Я просто, девчонки успокойтесь, давайте побыстрее, как-то ходить по супермаркету и орать на весь супермаркет. О боже, как э -э терять сознание, я не знаю, как будто вот такого в жизни никогда они не видели. Света! Давайте по делу. Даже мы себе. по одному делу <съем> здесь, девочки. Девочки, девочки вы по Какая-то капуста. Какая девочки, Слушайте, девочки, вы, давайте мы это Послушай, сыр. Давайте мы... пойдем в... домой. А больше всего мне вывело то, что Света подыгрывала Веронике. Вау, девочки. Будто мы пришли в галерею или в музей какой-то. Мы готовим сегодня обед для Игоря, правильно? Правильно, но мы не пришли в музей. Давайте Я еды. не в музей за капустой. Это капец просто. Девочки, а теперь на кассу. Вот. Вердикт. Вердикт. О боже, 71 доллар? 71 доллар? Так. А ну посчитай, 7 на 8, 560 гривен. Борщ. Ничего себе борщик. Нормальный ставили. борщик за 560 гривен. На касі, що то у них там ще на касі прийшло, я не знаю. Я уже взагалі мені хотіла это не то сматриться, слушать весь поход супермаркет, был какой-то якийсь... ад. Двогодинний марафон американським супермаркетом закінчився. Дівчата встигли попсувати одна одні нерви, але це лише квіточки, а ягідки почнуться, коли три господині опиняться на одній кухні. Головне, щоб ножі не полетіли. Іла супермаркета. Я, я очень люблю для кого то готовить. Я люблю работать з м'ясом, з рибою. Я могу все приготувати. Там испечь пирог, торт, печенье. Альона збирається вражати борщем. Вероніка гречкою. А свята котлетами по київськи. Як вживуться три господині на одній кухні? Ну взагалі, чесно кажучи, три дівчини на кухні це опасно. это просто ужас. Это кошмар. Я со своей мамой не на кухне не уживаюсь. А с Аленой? Вероник, ты видишь, что я набираю воду? Mm -hmm. Что ты долго ее набираешь? Ну, Вероник, прояви, пожалуйста, уважение Чтоб хотя бы набираются. один раз в жизни. Я тебя набираются. очень прошу. Потому что они гречка. Людям, потому, которые... что у меня не борщ не получится, не у тебя гречка. Людям, понимаешь, Люди, один негатив. которые руки, я рада, если у меня больше за котлеты. И зоне, всей украины. Угу. Ты, Рейка, ты заслужила. И ты прекрасно об этом знаешь. Слушай, а ты мне не мама, чтобы решать, что я заслужила. Девочки, я, я, что я, с тобой не ссорюсь сегодня. Нет. Светики, я налила нормально воды? Проверь меня. Я вообще не хозяйственная на самом деле, но ради мужчины я вот исправляюсь. Не гречка же, извините. Насыпал кашу, приготовил, через пять минут выключил. О боже, как я устала, как я устала. Я так еще не уставала. <свеч> У меня правда настроение такое... Я влюблена в Ігоря. Тим більше я знала для кого я готовлю. Но це вот просипается... от какое-то основа тако сімейне. Щойно з'явився Ігор. Дівчата кинулися накривати стіл. Сьогодні на нього чекає борщ від Альони. Котлети по київськи від Світлани і варена гречка від Вероніки. Как кулинар не кулинарные здипности девчат? И чи не опынется борщ у когось на голове? Ну да... Можно даже не комментировать. Мне нравится наблюдать за ним со стороны. Там какие-то его жесты, как он там ходит, что он делает, как говорит, как ест. Ну, вообще... Нет, вкусно, вкусно, серьезно. серьезно. Очень вкусно, да. Алена, прям, ну покушай еще, ну скушай еще мой борщик. Но ну, тебе нравится не нравится? Боже, у меня уже сижу, я уже убила бы ее на его месте. Уже хватит со своим борщом. Он уже в кошмарах будет сниться. Покормить да. меня, задобрить, да? да вот это. Я тебя не задобряю, я просто захотела тебя приготовить. Я, конечно, не рискнула пробовать ее борщ. Я греха, подальше, что я еще хочу жить. В самое время попробовать на гречечку все по очереди по-честному да и не соленый соленые будут котлеты поэтому а кто котлеты я готовил, получилось а -а -а. просто я не смогла рассчитать с американской солью ну конечно у нас совершенно другая соль сегодня я готовила котлеты по-киевски я это делала впервые Кушаю мою гречку она очень вкусная удивляете таким обедом ничего все там прям продумали первое второе я вообще столько не ем в таких количествах не с таким разнообразием все было вкусно было приятно но мы сегодня старались очень старались удивить понравиться потому что все- таки американские женщины не сравнятся с нашими домохозяюшками. но и ищет не домохозяйку поэтому я особо не напрягалась гречка да и хватит За майже два місяці перебування у Чикаго дівчата показали свої господарські вміння. Проте, навряд чи шлях до серця Ігоря веде через його шлунок, що найбільше цінує в жінках наш герой, і хто сьогодні поїде додому, дізнаємося зовсім скоро.